Спасибо тебе, Иисус, за то, что ты открыл этот путь спасения. И сегодня на этом месте наши братья и сестры будут заключать завет с тобою. Благослови это крещение. Во имя Иисуса Христа. А тебе мы отдаем всю честь, полу и славу. Аминь. Аминь. Можем аплодисментами Господа прославить. Слава Братья и сестры, сегодня особенный день в вашей жизни сюда сегодня не просто, чтобы искупаться в в церкви спасения. Вы пришли, чтобы на этом месте заключить вечный договор с Богом. Вечный завет с Богом. Поэтому сегодня, хотя в воду, ходите с верой, ходите с радостью, ходите с ожиданиями с сегодняшнего дня. Вы будете законными, благословенными детьми Божьими. Когда Иисус был Иордане, да, он крестился, от Иоанна Крестителя написано, был голос с неба, все сын мой, возлюбленный, в котором мое благоволение. Пускай этот голос сегодня прозвучит в вашем сердце. Сын мой, дочь моя, знаете, с сегодняшнего дня вы настоящие дети Божьи. После этого мы будем поздравлять вас после крещения на служении, молиться за вас, принимать в члены церкви, будьте законными членами церкви спасения. И ваш христианский путь только начинается. Все лучше впереди. Поэтому... Пусть Бог сейчас мы сделаем общую фотографию, а потом я коротко расскажу, как будет проходить крещение и мы будем его проводить. Брат Стас, можно я... проходить. Давайте так ближе станем, ближе. Таким рядом, чтобы все вместе попали. Мы по печи. Всех видно? Наверное, не всех видно. Там кого-то я... явно не видно. Смотрите сюда вот видно. Шажучек сделаем. Да. А Обычно поглянем все в голове, <laughs> Главный принцип <laughs> улыбаться, да. <laughs> Итак, как будет проходить крещение? Сейчас мы просто в воду, помолимся и потом по два человека вы будете заходить в актерии. Когда вы будете становиться, вы становитесь лицом к залу, ноги ставите вместе, руку на руку ложите вот так. И вниз. На вашу руку ляжет рука служителя, вторая рука подходит к небу. Будем задавать вам два вопроса. Веруете ли в Господа Иисуса Христа как вашего личного спасителя? Вы отвечаете «Слух». Верую. Второй вопрос. Обещаете ли служить Богу чистой и доброй совести до конца вашей жизни? Также вы отвечаете на этот вопрос «Слух». После этого скажем, что настоя вашей веры обещания крестим в воде во имя Отца, Сына и Святого Руда. И буквально на секунду опустили вас назад и подняли. Когда будут вас крестить, опускать назад. Не опускайте руки и не ставьте ногу назад. В воде это очень легко, мы вас опустим и поднимем. Если у кого-то, может быть, есть проблемы со спиной, вы не можете креститься назад, то подойдете, скажете, вы максимально штренся Если есть люди, которые проблемы со спиной креститься назад. Вопросы? Нет. Когда вы будете стоять в воде, вас будут фотографировать, и эти фотографии мы вам подарим на служение. Какими хотите быть на фотографиях, радостными, покупайтесь, серьезными, будьте серьезными. что, знаете, в воде будете стоять, вас будут фотографировать. После самого включения вы сестры придеваете у себя, пальцы брать у себя. И на служение, кто у нас в центральной церкви, мы будем вас поздравлять здесь, на втором году. Вопросы? Нет вопросов. Вот так. Отец, во имя Иисуса Христа мы, как дети Твои, приходим к Тебе и просим Тебя, благослови во имя Иисуса Христа все это священное действие крещения. Спасибо Тебе за каждого брата и каждую сестру, кто пришел сегодня заключить с Тобой совет. Слава Тебе и хвала. Аминь. Аминь. Да. Чи віруєте в Господа Ісуса Христа як Свого особистого Спасителя? Да. Чи обіцяєш служити йому в чистої і сонці до кінця свого життя? На основі твоєї віри і обіцянки хрести в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Да. Чи обіцяєте служити йому в чистій добрі совісті до кінця вашого життя? Да. На основі вашої віри і обіцянки хрести водій. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєте в Господа Ісуса Христа, як свого особистого Спасителя. Так. Да. Чи обіцяєте служити йому в чистій добрі совісті до кінця вашого життя. Так. Да. На основі вашої віри і обіцянки Христе на воді. Ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь. Христа як свого особистого Спасителя. Обіцяйте, служить йому в чистій доброї совісті до кінця вашого життя. На основі вашої віри обіцянки хрестним водів, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. зло особисто спосання. Що да. обіцяєте служити йому в чистій доброй совісті до кінця вашого життя? Да. На основі вашої віри і обіцянки кресним ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь. Віруєте в Господа Ісуса Христа, як свого особистого Спасителя. Віруйте. Щоб обіцяєте служити Йому в чисті і добрій совісті до кінця вашого життя. Обіцяю. На основі вашої віри і обіцянки хрестем водії, ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь. каждого человека, за каждого брата и сестру, которые заключили сегодня завет с тобой. Благослови, иди за тобой до самого конца, служить тебе и прославить твое святое имя и исполнить волю твою во имя Иисуса Христа. Аминь!